Хочу разобрать сегодня тему 5 главных ошибок при массаже спины в работе массажиста. Очень часто сталкиваюсь с тем, что есть такие нюансы, которые влияют на качество работы, на конечный результат, что не используют или наоборот делают или не делают коллеги. И что мы сегодня, то, что я вам сегодня покажу, да, ошибки, которые улучшат качество работы, вашей работы. Итак, первая ситуация – это определение, можно ли работать, когда приходит пациент и говорит, что у него болит. Нужно понять, острый это период или это какая-то хроническая боль. Как же определить, можно работать или нельзя? То есть острая фаза воспаления, как мы ее определяем? Во-первых, это зона, например, если это обострение остеохондроза, происходит, когда зажимается нерв, он зажимается либо тканями, либо уменьшается высота позвонков, которые зажимают этот нерв, либо миофасциальный синдром, есть другие истории, да, там инфекционные, обострения от переохлаждения и так далее. То есть мы можем наблюдать отечность на коже, да, такую припухлость, болезненность, особенно если это, например, там, затылочный, тройничный нерв, усиление ощущений неприятных на коже и ограничение подвижности в этом месте, да, то есть либо головой, либо в теле, да, когда там, например, межреберная невралгия обостряется, то есть человек, он чувствует болезненность во время движений, кашля, чихания и так далее. То есть в таком случае мы не берем пациента, мы рекомендуем обратиться к неврологу, если это сильное обострение, человек чувствует невыносимую боль, очень острую, мы в таких случаях помочь не можем. Да? Там обычно назначают обезболивающие, противовоспалительные препараты. Ну и терапия, она длится не менее 5 дней. Массаж обычно начинают или с 5-го дня, или с 3-го дня, когда можно использовать только отсасывающую технику. Например, представим, что у нас воспаление, обострение остеохондроза, что мы можем сделать? Мы не затрагиваем область, места выхода нерва, мы можем совершать вот такие отсасывающие движения на удаление, устранение отека из этой области, да? То есть находящуюся рядом, но не в месте воспаления, не в месте, где зажат корешок. Такими глубокими проглаживающими движениями мы устраняем отек, тем самым уменьшая боль. Начинаем массаж всегда со здоровой половины, да, для того, чтобы как можно воздействовать на зону, где есть воспаление, через нашу нервную систему. Работая со здоровой половиной, импульсы идут, информация в мозг, и тем самым мозг симметрично, параллельно, да, импульсы направляют в эту зону, прорабатывая здоровую зону, используя практически все приемы массажа, мы воздействуем одновременно и на поврежденную часть. На поврежденной части мы делаем только отсасывающую технику, да, к области лимфатических узлов, а на области здоровой мы применяем щадящие практически все приемы массажа, да, усиливающие микроциркуляцию с нанесением обезболивающих кремов. Например, я использую, мне очень нравится Чинмин, лосьон на основе мяты, ментола, масла чайного дерева, и есть еще один компонент. Вот, они дают обезболивающий эффект, противовоспалительный и противоотечный. Следующая ошибка. Использование
техники массажа локальные, да, только на спину, если у нас есть, например, сколиоз, нарушение осанки. В данном случае мы должны обязательно прорабатывать область грудной клетки спереди, да, грудные мышцы, которые укорачиваются, зажимаются. То есть мы прорабатываем заднюю поверхность, приводим к балансу наши мышцы, но передняя поверхность остается холодной, и такой массаж, он не имеет такого полноценного действия и максимального результата, который мы преследуем. А также при заболеваниях, при изменениях в мышцах спины, поясничной области в данном случае, мы обязательно должны прорабатывать зону живота, брюшные мышцы. Они являются мышцами-антагонистами. То есть мы здесь также регулируем тонус этих мышц. Они расслабляют мышцы, например, квадратную мышцу поясницы и ягодичную область. Следующая ошибка при изменениях, да, при миофасциальном синдроме, да, когда мы понимаем, что здесь имеет место быть миофасциальный синдром, мы прорабатываем только спину. То есть пациент к нам приходит, он говорит, что у меня болит между лопаток, например, и говорит, мне нужен массаж спины. Мы должны понимать, что мы проработаем только часть миофасциальных путей, но не проработаем остальную часть, которая останется холодной, не разогретой, да, то есть мы ее не растянем, не разволокним. Такой массаж имеет, он полезен, но имеет короткая продолжительность, этот результат, ну, обычно от 4-6 часов до 2 дней. Если мы прорабатываем полностью все миофасциальные пути, то продолжительность этого массажа будет до недели, и эффективность гораздо выше. Да? Что мы используем, какие приемы проработки? Например, если беспокоит мышцы, болезненность в ягодицах, например, слабое звено у нас было поясница, соответственно, она беспокоит, да, нашего пациента, мы прорабатываем зону спины и обязательно переходим на область бедер. Здесь у нас имеется подвздошно-большеберцовый тракт, который мы обязательно должны проработать. Каким образом? В нескольких направлениях. 5 направлений. Мы начинаем от... Здесь не имеет значения сверху или снизу, и движения у нас идут и вверх, и вниз, потому что небольшое количество лимфатических сосудов. Что мы здесь делаем? На сухую кожу, без масла, мы захватываем вот эту складочку, мы не щипаемся, акцент движения не на подушечке, а на сглаженную поверхность, да, наших пальцев. Мы стараемся оттянуть и сам тракт сухожилия, и мышцы от кости в перпендикулярном направлении. Двигаемся от коленного сустава к тазобедренному суставу. Освобождаем, одновременно для себя определяем участки скованности, зажатостей. Если вы чувствуете, что пациент вам не дает это делать, либо вы прикладываете слишком большую силу, либо вы захватываете неправильно. Надо чередовать, да, силу по принципу постепенности. Следующее, то есть первое движение было в перпендикулярном направлении. Следующее направление — это от коленного сустава к тазобедренному. Приложили основание ладони, прижали, зафиксировали и сдвигаем его вверх. Тем самым мы улучшим отток жидкости, застоя, отека, который формируется в области бедер, ягодиц.
Тем самым мы уменьшаем болезненность в области поясницы. Следующее движение у нас будет то же самое, но от тазобедренного сустава к коленному. Делаем то же самое. Фиксируем ткани выше тазобедренного сустава и сдвигаем вниз. В области расположения сосудов работаем деликатно, в зависимости от выраженности сосудистого рисунка, либо обходим эту сторону, огибаем, либо совсем не трогаем. Следующее движение вниз. К кушетке в данном случае работаем. Эти движения мы выполняем с обеих сторон, на каждом бедре. И заключительное движение снизу вверх. 4 пальчиками сдвигаем. После этих манипуляций обычно наш пациент отмечает легкость в ногах. Прям стремимся разволокнить, отделить. С каждым сеансом для себя отмечаем, какая у нас есть динамика, есть ли изменения. Вот я уже чувствую, что ткани становятся более податливыми, более подвижными. Да? И смотрим. Действительно. Хорошо. Четвертая ошибка – это не включение зон важных, которые входят в зону спины и отвечают за результат. То есть, например, я достаточно часто в своей практике встречалась, когда я приходила на массаж, мне начинали делать массаж, например, вот с такой области. То ли массажисты стесняются открывать, да, зону нужную для проработки, либо какие-то другие есть причины для этого. Мы обязательно прорабатываем все нужные зоны прикрепления. Да? Когда я прорабатываю зону спины, я открываю зону, включаю, да, вот у нас вершина треугольника, крестца. Здесь у нас места прикрепления обязательные для проработки места прикреплений большой ягодичной, грушевидные мышцы, которые взаимосвязаны с зоной поясницы. Да, то есть вот полностью вот эту зону мы прорабатываем. А также я часто сталкивалась, что почему-то не прорабатывают зону шеи, места прикрепления. Да. Если шею прорабатывают, то очень поверхностно проходят по трапеции, не прорабатывая места прикрепления мышц. Да, то есть я прорабатываю это 2-3 сантиметра как минимум затылок. Лучше проработать и сосцевидные отростки. Да, здесь зона усыпана триггерными точками, которые необходимо прорабатывать. Включить зону плечевых суставов обязательно. Да, когда мы проглаживаем, мы захватываем и локтевые суставы, да? Одновременно мы здесь смотрим, нет ли сухости на области локтевых суставов, что может говорить о дефиците витамина D, да, у пациента. Следующая ошибка – это непроработка триггерных точек. Например, наш пациент пришел с запросом проработать шею, воротниковую зону, потому что он испытывает боль в области шеи. Массажист выполняет все приемы массажа, поглаживание, растирание, разминание, вибрацию, но не прорабатывает триггерные точки. Какие триггерные точки мы используем? То есть это может касаться вообще любой зоны, да, триггерные точки в поясничной области, в этой области. Но сейчас мы проработаем триггерные точки, которые снимают болевой эффект в области шеи и убирают также головную боль.
каким образом мы прорабатываем. Обычно я делаю это через полотенчика. Первая триггерная точка – это в месте прикрепления трапециевидной мышцы, в том числе к плечевому суставу. Да, то есть мы захватываем вот ту часть мышцы, которая двигается. Вот у нас сама суставная щель. Отставляем порядка 2 пальцев. Да, ту часть, которую мы можем захватить. Мы ее захватываем. Если пациент с грубой толстой кожей, да, мы можем помочь себе проработать 2 пальцами, 4 получается, с каждой стороны по 2. Пальцы одновременно с одинаковой силой стремятся друг к другу. Прием достаточно болезненный. Я обычно предупреждаю. Марина, сейчас будут болезненные ощущения. Если ощущения болезненные, вы можете помогать себе, используя кинезиологическое дыхание. Вдох через нос, выдох через рот, через ха. Легкое ха. Удерживаем мышцу до 2 минут. Поперечно-полосатая мышца расслабляется в течение 2 минут. Гладкие мышцы, из которых состоят наши внутренние органы, это 5 минут. Ну, я обычно удерживаю до состояния, вот я чувствую, что мышца начинает у меня под руками становиться более мягкой, размягчаться. Ну, это, как правило, где-то 40 секунд, да, не меньше. За один сеанс мы обрабатываем где-то 5-6 триггерных точек. И мягко выходим из этой точки. Ни в коем случае не резко, не грубо. Отпускаем и смотрим, насколько эффективен был наш прием. Я вот здесь чувствую, что осталось небольшое напряжение. Это значит, что я не додержала. Мне нужно будет еще раз это сделать. Вторая точка у нас, да, она находится на середине, вот расстояние между шеей и плечевым суставом. Посередине мы делаем то же самое. Марина, может быть неприятно. Постепенно увеличивая силу надавливания. Если пациент отмечает резкую, сильную боль, тогда ослабляем силу надавливания и работаем постепенно, иначе можно спровоцировать воспаление, обострение. Всегда работает принцип постепенности. Постепенно выходим из этой точки. Угу. Отлично. Да? То есть вот именно в этой точке я вижу, что мышца стала, вот она как зефирка, мягкая, подвижная, легкая. Но вот здесь вот держит, здесь я еще доделаю. Марина, болевая точка. Тридцать 35. Если не додержать, оставить вот это вот состояние остаточного напряжения в мышце, то человек уйдет с неприятным ощущением в этой области. Ощущение недоделанности, ощущение тяжести, не будет того ощущения легкости, которое должно быть. Мягко выходим и проверяем. Отлично. И третья точка, которую мы используем в работе именно с одной стороны, то у нас получается 3 точки с одной, 3 точки с другой. Не помогаем, свободненько. Запрокидываем руку за спину. Плечевой сустав комфортно. И захватываем мышцу, поднимающую лопатку, ромбовидную мышцу, удобнее через полотенчик. Я фиксирую руку, чтобы пациент чувствовал свободу, да, чтобы он ее не удерживал.
И захватываем. Марина, чувствительно? Угу. Очень, да? В голову отдает? Нет. Это хорошо. На сколько баллов из 10? 7, 8? Больше? 5-6, нет. 5-6. А, ну это хорошо. Если 5-6, то мы имеем право добавить еще на 1 балл. Но здесь тоже все индивидуально. Нужно смотреть, насколько человек занимается собой, да? Есть ли в его жизни нагрузки физические, как часто он ходит на массаж. То есть, если он говорит на 5-6 баллов, ну, если и человек ничем больше не занимается, на массаж ходит раз в год, поэтому мы здесь оставляем на 5 баллов. И в следующий раз мы будем добавлять. Либо мы будем работать через раз, использовать проработу триггерных точек. Выходим из точки и смотрим. Какая стала подвижная, мягкая. Мой пальчик легко проникает в толщу мышцы. И спокойненько возвращаем руку в исходное положение. И необходимо провибрировать, расслабить. Мы сейчас причинили боль. Необходимо, как говорят, да, дать после кнута пряник. И заодно мы для себя определяем, насколько эффективны были наши приемы. Еще замечательно. Тем самым улучшается отток венозной крови от головы, улучшается продуктивность, настроение у человека, выравнивается артериальное давление. То же самое сделаем с другой стороны. Друзья, хочу напомнить о том, что у нас открылся закрытый телеграм-канал, да, клуб для массажистов, как для начинающих, так и для практикующих, для тех, кто хочет научиться вообще в целом делать массаж или делать массаж своим близким. Поэтому ссылку в описании вы можете увидеть. Переходите и увидимся в клубе. Если видео вам было полезно, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал для его продвижения. И мы увидимся в следующем видео. Пока!